Сообщили, что в собственность государства вернули больничный комплекс площадью около 4000 квадратных метров и 50 соток земли. Эти объекты еще в начале нулевых Харпунов, будучи тогда акимом, передал в частные руки. И лишь сейчас, спустя 2 десятилетия, благодаря прокурорам, та сделка была признана незаконной. Государству в общей сложности вернули имущество на сумму 3 миллиарда тенге. Планируется, что на базе комплекса будет открыта новая подстанция скорой помощи. Да, ну, мы уже говорили, что разгоняли сегодня эту тему, что по такой логике то, что там Булат Назарбаев или Саты-Балды наворовали, вернут в 2050 году. Ну, 24 года прошло, это незаконно было передано еще в начале нулевых. Ну, вот, значит, вот эти скандалы, которые последних дней, они закончатся логически лет через 25, так что... Наши дети будут свидетелями.